Прикупила тут для одного проекта интересного однофазный двигатель. Это именно однофазный AIR E. У него тут такой огромный конденсатор пусковой стоит. И стала задача его подключить через плавный пуск, чтобы уменьшить пусковые токи, рывок возможный и по сети уменьшить потребление. И повесил я вот такой вот плавный пуск трехпроводной. Взял трехпроводной в надежде, что семистр будет открываться полностью в нем. Но мало того, что здесь схема перепутана, если включить вот так вот, как она нарисована, он пыхнет. Здесь вот выход, я вам даже наглядно покажу, что это неправильная схема. Выход, вот провод А, который здесь нарисован, он более тонкий, чем остальные. А более тонкий, это логично, тот, который запитывает само УПП. А толстые входы-выход. И толстые входы-выход, вот они. Кто будет покупать такие УПП, имейте в виду, что они с неправильной схемой идут. Так вот, купил я это УПП, подключил к нему, стартует плавно, разговоров ноль, но есть один момент, он очень сильно гудит. То есть вот этот вот гул, вибрация сильная, ее не было при работе от сети напрямую. Ого. Дерзко. Давайте же сейчас посмотрим осциллограмму. Что ж творится на обмотках. В принципе, причина я и так понимаю, какая. Но мы сейчас в этом убедимся. Ну, в общем, как вы поняли, да, он не полностью открытый во время работы, он немножечко подпиливает синусоиды, из-за этого получается вот этот вот неприятный звук. Вывод, по крайней мере, такое, если использовать, то в конце разгона его надо шунтировать сухим контактом накоротко. Либо же искать какое-то УПП, тут два варианта, можете подсказать в комментариях, если вы знаете. Либо те, которые действительно полностью открываются, либо какой-то вариант со встроенным реле, со встроенным контактором, но это уже более дорогие, специально для электродвигателей есть, то с теми понятно. А вот может, если вы знаете какие-то, может даже схемы, как сделать, чтобы полностью открывалось. Полностью. Можно тиристор взять через диодный мост, можно семистор, собственно, неважно. Задача, чтобы оно открывалось полностью и не было вот этого гула. Пишите в комментариях. Может, вы что-то знаете. Но вам на заметку, что даже трехпроводной вот такой УПП с асинхронным двигателем работает так себе. Имейте в виду.